Еще раз добрый день. Начинаем наш вебинар, посвященный биоянтре. Ну, это у нас, во-первых, такая карточка есть. Они тут двух типов бывают: желтенькие, бывают синенькие. Кроме этого, бывает у нас еще кулоны. Такие на стальной или алюминиевой основе, ну, с теми же самыми структурами. Поэтому они в двух видах. Поэтому давайте мы сначала... Кулон можно ли в воде не снимать, и по силе он на уровне карточки. Лучше снимать, потому что там клеевая поверхность, которая может отклеиться. У нас уже был такой случай, когда товарищ пришел, говорит: я тут в душе вот его не снимаю, в душе с ним моюсь, он у меня отклеился. Что делать? Но если отклеился, можно взять клей и приклеить. Но лучше все-таки этого не допускать. Значит, давайте посмотрим на описание биоянтры. Сейчас мы выведем его на экран и посмотрим графики, то есть какие у нас исследования есть, связанные с биоянтрами. Эти исследования проводились на биорезонансной аппаратуре. Это, конечно, ну, то есть есть аппаратура, которая показывает количество, допустим, патогенных. Ну, давайте сначала. Значит, вот у нас биоянтра. То есть это системный адаптер, позволяет восстанавливать энергию, как и многие другие, но еще помогает бороться с паразитами. Да? То есть что такое паразиты, как с ними бороться. Ну, вопрос борьбы на самом деле в идеологии светлиц никак не рассматривается с точки зрения самой борьбы. Почему? Потому что идеология заключается в том, что светлицы — это системные адаптеры, то есть это согласователи. Согласователи одних систем и других. Пациент к доктору приходит, а доктор ему говорит: поздравляю, говорит, у вас зародилась новая жизнь. Доктор говорит: как это возможно? Ведь я же мужчина. Он говорит: ну, глистам, вообще-то говоря, все равно. То есть, если в нас что-то зародилось, то это, возможно, нам самим и надо. Да? То есть, почему? Но в нас живет, на самом деле, очень много всяких живых существ, так же, как и мы, как живые существа, живем где-то в каком-то другом мире, да? То есть на Земле. И, возможно, мы тоже сами являемся некими паразитами для Земли, если посмотреть, что мы с ней делаем. Поэтому, если мы говорим о взаимодействии каких-то живых существ в неком биоценозе, то здесь следует учитывать, что этот биоценоз надо рассматривать с позиций разных связей, которые существуют между этими живыми организмами. Если живой организм существует где-то, да, то есть в какой-то среде, то на самом деле с этой средой устанавливаются какие-то связи, которые не только как бы идут к этому объекту, но и от него. То есть это двусторонние связи. В первую очередь это световые связи, потому что любой живой объект светится, и он между системами образует вот такие двусторонние световые связи. Но что происходит, когда каких-то объектов становится слишком много? Они начинают разрушать ту среду, в которой они находятся, от которой полностью зависят. Вот это вот как раз и есть проявление паразитизма. Да? То есть когда слишком много чего-то забирается, какого-то ресурса, а слишком мало в ответ чего-то дается в эту среду. Поэтому, когда мы говорим о возможностях уменьшения влияния вот этих паразитных связей, то следует понимать, что это не только связи с теми живыми существами, которые внутри нас живут, но это также и связи нас самих с окружающим миром. Надо рассматривать, да, то есть насколько мы по этим связям чего-то сами получаем и чего-то в этот мир сами отдаем. Поэтому если нарушается балансировка, то нас мир тоже может рассматривать как паразиты, каким-то образом ограничивать, да, то есть вот если мы хотим с этими паразитами разобраться и говорим: их слишком много, надо, чтобы их стало поменьше, да, то есть то же самое может и с нами, то есть вас слишком много здесь, надо вас как-то ограничить. Поэтому здесь всегда имеет смысл, когда мы говорим о биоянтре, рассматривать этот процесс с двух сторон. Поэтому мы будем сегодня его и так рассматривать.
Поэтому у нас биоянтра существует вот в двух исполнениях, в виде карты, в виде кулонов. Вот. Для некоторых карта более предпочтительна, потому что, ну, как-то удобнее ее где-то куда-то держать, а кулон, он тяжеловатый получился, потому что он в основном на стальной пластине, хотя не, ну, сейчас мы сделали другое исполнение на алюминиевой пластине, но пока их еще сильно не продавали. Но кулоны, они приклеены вот к этой стальной пластине. Поэтому если какие-то там влага повышена или еще что-то, этот клеевой слой может нарушаться, и тогда вот этот полиуретановый слой, который сверху находится, он может отклеиваться. Чтобы этого не допустить, желательно, чтобы к этому изделию относиться достаточно аккуратно. Ну, давайте теперь посмотрим, какие же свойства есть у этого изделия. Да, то есть проводили исследования на разных людях и смотрели, что происходит с этими людьми, что у них меняется. То есть на биорезонансной аппаратуре измеряли, например, количество паразитов, патогенов. Да? То есть, ну, какие-то есть патогены, которые воспринимаются этой аппаратурой как патогены, выдается некое число, соответствующее этим патогенам, и смотрим динамику изменений. То есть мы видим, что в течение каждого месяца примерно идет снижение достаточно существенное, то есть почти линейная зависимость, но это не мгновенно, да, то есть вот мы видим, что происходит снижение в течение 2-3 месяцев. То есть надо набираться терпения и использовать это достаточно долго. Адаптивность организма. Вот это, то есть, очень важный показатель. Ну, давайте мы к нему сейчас вернемся. Сначала посмотрим на другой график. Уменьшение активности. То есть эти патогены становятся менее активными. Да, то есть что это происходит? За счет чего? Не за счет того, что организм с ними борется, то есть, или биоянтра с этими объектами как-то борется. То есть у организма есть возможности с этими всякими живыми существами, которые внутри нас живут, разбираться с той или иной степенью эффективности. Да, то есть если эта эффективность снижается в силу каких-то причин, в силу каких причин может снижаться, за счет чего он разбирается? Опять же, за счет световых связей. То есть идет обмен на уровне световых связей между живыми объектами, которые внутри организма, между клетками, между органами. И если эти световые связи начинают нарушаться, организм перестает понимать, как и кто в нем живет, и как с этими объектами надо налаживать отношения. Там два варианта есть. Или иммунная система ослабевает, и она плохо справляется, да, то есть наши силы не распознают вот эти патогенные факторы, которые у нас существуют, и с ними не борется. Тогда, если там много становится, бывает другая ситуация, когда наш иммунитет слишком сильно начинает бороться с теми, кто в нем находится, да, то есть и начинает себя воспринимать как объект для борьбы. Да, то есть начинает уничтожать собственные клетки, выдавая слишком сильную реакцию. И то, и другое называется аутоиммунными заболеваниями. Так вот, биоянтра помогает уменьшить и то, и другое, то есть усилить, с одной стороны, защитные свойства организма, а с другой стороны, помочь ему наладить отношения между вот этими живыми существами, которые у нас есть в организме. Кто такие паразиты? Паразиты — это те, кто то есть чего-то забирает, какой-то ресурс на себя, а в обмен ничего нет. Потому что если есть обменность, это называется симбиоз. Да, примеры такого симбиоза мы наблюдаем в живой природе постоянно, когда вот даже внутри нас есть множество бактерий, там их несколько килограммов, без них мы не можем существовать, потому что они нам помогают переваривать пищу. Если нарушается бактериальная флора, пищеварение нарушается, и у нас развиваются какие-то болезни, связанные с этими. Да, то есть, поэтому задача не подавить каких-то вот патогенных микроорганизмов или организмов, а наладить с ними отношения. И вот биоянтра, как объект, который на структурном уровне налаживает вот эти связи, он как раз эту функцию выполняет. То есть там две заложенные функции. Одна функция — это антипаразитарная, то есть разобраться с объектами, которые в этом организме завелись, чтобы
эти патогенные организмы слишком сильно не развивались. Вернее, не как слишком сильно, а так развивались, так как надо. Надо организму, да, то есть чтобы между ними наладились добрососедские отношения, доброжелательные. Поэтому биоянтра на самом деле выступает еще в роли налаживателя отношений. Вот если между людьми складываются какие-то паразитарные отношения, когда один человек забирает больше, чем отдает, то потихонечку налаживается отношения на уровне взаимодействия, да, то есть вокруг среда начинает изменяться, или связи эти укрепляются и обменность налаживается, или эти связи разрушаются, и объекты перестают взаимодействовать. То есть, и не в том, и тот, и другой путь, нельзя сказать, какой предпочтительный, потому что все зависит от способности изменений вот этих вот объектов. То есть, если люди могут налаживать отношения, то лучше всего наладить отношения. Поэтому, если мы посмотрим на свое окружение, надо бы сделать анализ в первую очередь. А где мы нарушаем вот этот баланс, где мы больше получаем и меньше отдаем. Как правило, это связано чаще всего с нашими родственниками, родителями, братьями, сестрами, женами, детьми, когда нет нормально выстроенных отношений. Биоянтра способствует и налаживанию этих отношений. Иногда это может быть болезненно, иногда это может быть легко и непринужденно. Все зависит от тех отношений, которые выстраиваются. Значит, видите, активность тоже снижается. Да? Вот на этом графике мы хорошо видим, что активность патогенов снижается, может быть, не так сильно, как хотелось. Потому что организм постепенно налаживает с ними отношения и их начинает регулировать, эти отношения, снижая активность этих вот каких-то объектов, которые в нас живут. Ну и давайте вернемся вот к этому показателю. Адаптивность. Что значит адаптивность? Ну, в данном исследовании понимается повышение сопротивляемости организма к патогенным организмам, да, то есть чтобы что-то в нас лишнее не внедрялось. Да, то есть что значит не внедрялось? Ну, если это нам не надо, надо, чтобы оно пошло туда, куда ему надо, а к нам не имело никакого отношения. Поэтому здесь функция как бы разделения структур. Вот есть объект в одном, и в нем вот совместились некие структуры, которые на самом деле начинают друг другу мешать. Поэтому задача биоянтры наладить отношения таким образом, чтобы развести эти структуры на структурном уровне, да, то есть и каждая тогда выполняет свою функцию. Одна пошла к себе домой, другая занялась какими-то своими собственными делами. Это и есть адаптивность, да, то есть возможность наладить отношения с внешним миром таким образом, чтобы в этом мире мы мирно могли существовать, не подавлять друг друга в той или иной форме. Поэтому вот адаптивностью мы сейчас немножко позанимаемся с вами, то есть попробуем потренировать свою собственную адаптивность возможностью в игре. Давайте. Вопросов нет, да? То есть все вроде бы понятно пока по поводу паразитов. Значит, смотрите, какая ситуация. Давайте мы рассмотрим такую модель с вами. Мы же как бы говорим о взаимодействиях структур, то мы говорим о имитационном моделировании всегда. Почему? Ну, потому что на структурном уровне одна и та же структура может быть реализована в самых разных функциях, в самых разных объектах, но мы можем проявить нужную структуру, которая нам нужна под нашу задачу. Да, поэтому мы берем модельную ситуацию, да, то есть модельная так, чтобы структура нашей модели соответствовала той структуре задачи, которую мы ставим. Поэтому мы всегда перед началом наших занятий должны поставить задачу. Ну, допустим, для биоянтра мы хотим от чего-то избавиться или, наоборот, привлечь что-то в нашу жизнь, что-то хорошее, с чем мы могли бы существовать мирно и дружно. Да, то есть наладить отношения. Есть ли влияние на паразитирующие тонкоматериальные сущности у биоянтры? Да? Есть у биоянтры разные формы взаимодействия. Так как это идет на структурном уровне, то на структурном уровне есть взаимодействие не только с видимым миром, но и с невидимым. Да? То есть с объектами, которые
существуют, но мы их не можем увидеть в силу ограниченности нашего восприятия. То есть кто-то может с ними взаимодействовать, а кто-то не может. Поэтому биоянтра тоже обеспечивают взаимодействие и вот с невидимыми объектами, которые могут быть как некие объекты энергетические, с нами взаимодействовать. И иногда это взаимодействие бывает не очень хорошим. Да? То есть поэтому биоянтра помогает и отстроиться от тех вот нежелательных взаимодействий, или наоборот, наладить эти отношения, чтобы не было конфликта. Вопрос, на самом деле, взаимодействия со светлицами, это всегда вопрос снятия конфликтов. Когда мы говорим, что это системный адаптер, да, то есть что значит адаптер? Есть одна система, есть другая система, их надо согласовать так, чтобы они не конфликтовали. Но множество систем нас окружают, поэтому с разными системами мы налаживаем разные отношения. Поэтому вопрос налаживания отношений самый важный при взаимодействии со светлицей. Поэтому давайте попробуем сейчас наладить отношения друг с другом. Вот у нас есть некая группа из 38 человек. В этой группе есть у каждого своя собственная задача. Поэтому мы можем взять в качестве примера кого-нибудь, да, с его задачей. И вместе помочь ему эту задачу решить. Да, то есть ее не обязательно озвучивать. Если конфликты с одним и тем же человеком, отношения складываются вообще, что это может быть? Реакция убрать, мешает или чистка? Ну, если отношения не складываются, тут множество разных вариантов есть, да, то есть как бы это возможно, надо посмотреть, какую роль вы там играете в этих отношениях. То есть мы здесь сейчас пока про ролевые игры не берем, да, сказать, и поэтому однозначно на этот вопрос нельзя ответить. Его надо индивидуально рассматривать и посмотреть действительно, вот где у нас нарушается балансировка между этими отношениями. Значит, такая предлагается игра сейчас. Игра, опять же, в слова типа той, которую мы играли в прошлый раз. То есть, что мы подразумеваем? Вот есть человек со своей задачей. Этой задаче соответствует некая структура. Да, то есть, эти структуры вложены в нас все фрактально. То есть, вот если посмотреть, как мы устроены, да, у нас есть множество сетей внутри организма, которые вложены как одна система в другую. И они сформированы как фракталы. Что такое фрактал? Да? То есть, если мы посмотрим в математике, это некий математический объект, который самоподобен. Он все время, как бы, его характеристика повторяется на разных масштабах. Но мы имеем один и тот же объект. Как он формируется? Да? То есть, берется некий объект, к нему делается некое преобразование. То есть это математическая функция, может быть, или геометрическое преобразование, или еще какое-то. И в результате этого объект превращается в другой объект. То есть некая функция произвела с ним изменения, у этого объекта изменилась некая структура. Значит, после этого мы это же преобразование делаем с новым объектом, который получился. Получаем другой объект, да, то есть, и так далее. Да, то есть и получается, что мы все время один объект преобразуется, получается множество объектов с различными характеристиками. Но в то же время преобразование, которое применяется здесь фрактально, одно и то же. Ну, например, дерево. Да? То есть вот есть, что такое дерево? Дерево, это значит, у нас есть некая палочка, да, то есть как бы как некий отрезок. И из конца отрезка отводятся еще два отрезка. Да? То есть потом каждый из этих отрезков берется, из конца следующих опять выводится два. Да? То есть как бы это вот дерево такое в математике известно. Но в живых объектах мы видим, это не бесконечный процесс. Он всегда ограничен. Ну, возьмем в реальное дерево. Реальное дерево, оно, да, есть ствол, есть веточки, от них еще есть веточки. Но на каком-то этапе это вот деление заканчивается, и что там начинает? Там идут листья. Это совсем другое. Там тоже фрактальный принцип. Если посмотрите, прожилочки там и так далее, вроде точно так же организованы. То есть фракталы проявляются, но уже другие. То же самое касается организма. Да? То есть вот у нас, например, возьмем наши легкие. Также, да, то есть есть трахеи, от них идут бронхи и так далее. То есть как бы ветвление в легких, альвеолы. Но потом все заканчивается, да, на альвеолах.
То есть несколько преобразований и заканчивается на каком-то масштабе. Дальше процесс этот фрактализации не идет. Или возьмем там нервную систему, или сосудистую систему, да, то есть сосуды. У нас есть основные артерии и вены, а потом они уменьшаются в диаметре, их все становится больше и больше. Вот по принципу этому же дерева они размножаются. И в конце концов доходит до каких-то самых маленьких капилляров, а дальше этот процесс опять останавливается. Да? То есть поэтому любое фрактальное преобразование в живой природе – это всегда преобразование с наложенными ограничениями. Но преобразования могут быть подобные. Да? То есть это проявление некой структуры, которая вот формирует это преобразование. Поэтому та же задача, которую мы ставим себе, да, то есть это может быть проявление некой структуры, которую мы хотим проявить вот в нашем объекте. Работают ли светлицы, если положить ее на фото? Работают. Как бы так, если кратенько, а потом мы можем подробнее об этом поговорить. Значит, смотрите, что мы сейчас попробуем сделать. Вот если возьмем кого-нибудь, кто у нас будет добровольцем, на вашей задаче будем мы формировать систему отношений. Если кто хочет, включайте микрофон и говорите «Я». Я. Ольга. У нас она всегда готова. У нас самый активный человек, пионер во всех этих наших начинаниях. Она все пробует на себе, в первую очередь, а потом уже начинает об этом рассказывать своим друзьям после того, как попробовала. Значит, у вас есть задача, Оля, да, которая вот существует. Да? То есть у нас есть вот такая стопочка разных карточек. На этих карточках есть какие-то картинки, объекты, там, да, вот перчик, например, тут нарисован, тут, например, просто квадратик изображен. То есть какой-то образ. Этому образу соответствует какое-то слово. Да, то есть я сейчас вытащу вот наугад под вашу задачу какую-то карточку, ну, соответствующую вашей, вероятно, задаче. То есть, поэтому мы сейчас, задачка есть, да, задача поставлена, а потом мы все вместе будем угадывать, что это такое. То есть по тому же самому принципу, да, то есть какой принцип? Отвечать, ставить вопрос так, чтобы можно было однозначно ответить да или нет. То есть если ни да, ни нет, ну, значит, этот вопрос некорректно поставлен. Поэтому мы сейчас будем все вместе, да, то есть каждый, кто у нас тут играет, ну, играют те, кто у нас изображены, то есть кого мы видим, включает микрофон и будет говорить свой вопрос, задавать, да, то есть задавать вопрос, который соответствует этой задаче. То есть, что мы пытаемся сделать, опять же, да, то есть, чтобы понять. Смотрите, да, у нас есть вот некая сетка, да, то есть вот у нас есть 38 человек, которые здесь участвуют в этой игре. Каждый свое что-то думает на эту тему, да, то есть какие-то свои собственные воображения. Но, правда, играть у нас будет сейчас поменьше народу, да, то есть здесь вот только из тех, кто... Ну, в принципе, можно, конечно, допустить, чтобы микрофон кто-то сказал, кого мы не видим. Да, то есть получается, что есть задача у человека, есть это, а мы коллективно начинаем отвечать. Но есть какое ограничение? Нельзя накладывать, да, то есть надо вовремя, то есть есть чувство меры. То есть надо, если мы хотим сказать что-то, да, то есть не надо никого прерывать, надо почувствовать, в какой момент надо включить микрофон и сказать, так, чтобы получилось, что у нас решение это идет как некая коллективная работа. То есть не каждый сам по себе, да, то есть он слушает, как вот вся сеть взаимодействует. Но кроме этого мы должны учитывать, что здесь у нас структура биоянтры тоже присутствует. Присутствует она у нас в наших взаимодействиях. Во-первых, у кого-то есть такие карточки, такие изделия биоянтры, да, то есть там, у кого есть, наверное, могут показать, у кого она есть. Но к нашему вот каналу Zoom мы присоединили также эту структуру. И мы ей, да, вот, что мы пытаемся сделать, да, какую модель, опять же. То есть модель коллективных отношений. То есть есть задача одного человека, а мы ее пытаемся вот модельно решить. Да, то есть решить, помочь человеку ответами на вопросы
создать условия для того, чтобы ответ был получен. Что же это за вот некий объект, который загадан? Да, то есть это не угадайка. То есть вот как бы здесь хотелось бы обратить внимание, что мы не угадываем просто так, да, то есть, а мы пытаемся вот в этом взаимодействии наладить некие отношения коллективные, как некая группа. Да, то есть и поэтому мы задаем, включаем микрофон, задаем вопрос и ждем ответа. Потом другой человек задает вопрос и ждет ответа. Но кому-то станет сразу вроде бы понятно, что за слово. Да, и он будет его говорить. Естественно, если это не так, то мы говорим «нет». Значит, те, кто сказал это слово и это «нет», те больше вопросы не задают. Понятно условие, да? Ну, то есть, как бы у вас одна только попытка назвать слово. Понятно, да? То есть, это чтобы ответственность была. То есть, не начали сразу все слова говорить, а надо отвечать за свои слова, как говорится, да, то есть как бы мы не просто тут играем, мы опять же участвуем в некой коллективной работе, то есть у нас здесь есть структурные отношения, выстраиваются, да, то есть с одной стороны с Б-янтрой, которая присоединена вот к нашей Zoom каналу, да, то есть плюс у нас есть задача, допустим, Ольги, которую у нас сейчас она поставит, ну как бы она еще раз сформулирует, я тогда вытащу карточку, то есть и вот это вот некая система отношений, попытка коллективно найти вот это ключевое слово, которое у нас существует. Да? Ключевое слово для решения ее собственной задачи. А нужно сказать вслух задачу? Вслух сказать? Слово, нет, задачу не надо, можно не говорить. Хотите озвучите, хотите нет. То есть это как бы ваше. Не, ну это личная задача, поэтому... Если личное, то можно не наговорить. То есть нам, в принципе, это не важно, потому что мы работаем на структурном уровне, поэтому можно даже ее не обозначать. Работают ли светлицы, если их носить вместе в одном пакете книжечка? Все работают, да, все светлицы могут работать. Так, значит, ну что, Оля, сосредоточились, да? Как бы я карточку не показываю, я как бы ее достаю, чтобы она у нас была, я ее буду видеть, слово будет у меня как бы в голове, вот, а вы, ну вот, значит, вот смотрите, вот карточка, на ней есть картинка, картинку я вижу, картинке соответствует некое слово. В результате этого, значит, мы сейчас начинаем его пытаться раскрыть. То есть мы как бы разворачиваем вот эту структуру, вот как бы она у нас свернута вот в это слово, а мы, как ключевое этой задачи, мы теперь его разворачиваем вот в нашей игре. Ну, давайте. Кто у нас первый? Говорите, вопрос задавайте. То есть вопрос наводящий, да, то есть, который бы можно было ответить, да или нет. Это одушевленное или неодушевленное? Это, то есть, ну тут как бы вопрос, опять же, видите, как одушевленное, неодушевленное. Да, что считать одушевленным, что неодушевленным. Можно сказать, живой или не живой? Да, не живое. Нет, да, то есть, если только, но опять же вопрос, живой или не живой. Видите, Я продолжаю или другие Нет, вы не продолжаете, вы как бы задали свой вопрос, я просто поясню на нем, что неправильно, опять же, вопрос сформулирован, да, то есть, как бы тут или живое, или нет. То есть, надо говорить, это живое, тогда можно сказать да или нет, потому что, чтобы я должен отвечать да или нет. Понятно, да? Давайте, кто следующий задает вопрос? Нет, вы можете потом включаться опять и говорить. То есть это не значит, что вы один раз сказали, больше не говорите. Каждый. Так, вопрос вот Михаил задал твердое. Оно движется? Нет. Тут Холодное? Смотрите, вот есть же объекты, которые могут быть не, ну как бы, там может быть и твердая часть, и мягкие части, например, да, у этого объекта. И как скажешь, что твердое это или не твердое? То есть, опять же, характеристика должна быть однозначна, да, то есть, как бы, на которую можно ответить или да, или нет. Поэтому слово твердое, как характеристика какого-то объекта, может быть не совсем правильно формулировано. Поэтому вот опять же мы учимся корректно формулировать свои вопросы.
опять, имеет цвет или не имеет. Ну, цвет имеет все. Даже черный цвет. Это Окей, можно я задам? да. Это движется? Нет. Пауз не должно быть, да, то есть включаемся и хорошо. То есть те, кто говорили, могут еще говорить, то есть как бы, то есть только давать кому-то еще вклиниваться, а потом опять включаться, если вы чувствуете, что у вас есть вопрос свой. Это связано с водой? Нет, В это играют? нет, Это вкусно? нет, Это является ключом? ключом нет. Растение? Так, тут, Михаил, природное явление, я говорю, нет. Это связано с профессионализмом? С какой-то профессией? Опять и тут и да, и нет. Это схема? Нет. На этом можно играть? Вот в связи с этим вопросом такой есть анекдот. Поручика Ржевского спрашивают: вы играли на рояле? Он говорит, играл. А на гитаре? О, и на гитаре играл. А на арфе? Не, на арфе не играл. Карты проваливаются. Поэтому вот как можно играть, там как бы вопрос, во что играть. Тут Это инструмент? это растение это или нет. Мы уже сказали, что это не живое, да, то есть вы сказали нет, да, то есть геометрическая фигура нет. Это вещь? Да, это вещь. Предмет быта в обиходе? Да. В доме? Да, в доме. Мгм. В него можно что-то положить? В него? Да. Да, некоторые кладут. Это музыкальный инструмент? Нет, Садовый инструмент? нет. Это банка? Не понял, не разобрал? Раиса сказала? Банка? Нет, Это сделано руками? нет. Заводское изделие? Ну, скажем, что обычно делают на машинах, да, то есть как бы на каких-то. То есть, но сказать, что это завод, не обязательно. Это может быть фабрика, может быть еще что-то, да. Объемное, да. На нем спят? Нет. Тут Сергей было, имеет излучение? Нет. Там есть место, за которое надо держаться? Есть, да. Это фонарик? Нет. У нас, Это карусель? значит, кто у нас попала? Риса, Любовь. Как еще раз не разобрал? Это карусель? Нет. Опять вот смотрите, пошло перебираться как бы неправильно, то есть подход, то есть вы опять же попробуйте прочувствовать, как бы вот, чтобы у вас какой-то образ появился, то есть как бы настроиться, то есть, чтобы вы как бы вот двигались вот по какой-то траектории. Вот, то есть есть траектория, да, она разваивается, да, нет, как бы пошли, вот у нас два направления, переходим на следующее, опять да, нет, как бы, и так, пошли дальше. Нет, это Как бы картинка опять такая. у нас не поменьше? оттолкнулись. Там ты траву показываешь иногда. Потому что выставка на траве. Там есть металлические элементы? Нет. Оно открывается? Да. Дерево нет. Но связано с деревом. Я уже наводящий даю вопрос-ответ. Давайте дальше. Это для хранения чего-то? Ну, хранить можно где угодно чего-то. Вот, чего-то можем куда угодно и захоронить там. Поэтому можно сказать да, можно сказать нет. В нем живут? Шкатулка? Нет, это не шкатулка. Нет. Это Пропускай дупло? свет. Дупло? Нет. Дупло? Нет. Не дверь. То есть, ну, Оно материальное? материал. Скворечник? Скворечник?
Не понял, что? Скворечник. Нет. Мы говорим, что не из дерева. Не из дерева, но с деревом связано, значит, не из дерева. У нас тут уже пошло и дверь, и скворец, и чего только нету. Все скворечник, все из дерева. А уже Это сказано, не окно? Что? Это окно? Нет. А там Улей. есть пластиковые элементы? Улей. Ну, скажем, нет пластикового. А есть глина в составе? Так? Глина? Глина в составе есть? Нет. Да, это уже ладно. Не перекрываем тем, кто сказал, что что-то назвал, иначе мы тут и не дойдем до конца. Повторяйте. Включайтесь еще, говорите. То есть, кто уже что-то говорил. Пауз у нас поменьше было. Там есть электрические элементы, связанные с электричеством? Нет. Электрических элементов нет. На руки поднять можно? Что? На руки поднять можно? На ноги поднять? Ног нет. На руке. Рамка для фото. То есть вопросы, как бы, опять же, конкретнее. То есть я вот не понял, на руке, на ноге. На руки. Можно на руки взять поднять. на руки? Да. Там есть изображение. Да. Это большое или маленькое? Большое? Что значит большое, что значит маленькое? Ну, например, метр на метр Нет. размер. Нет. Рамка для фото. Нет. А есть в составе ткань? На стене висит? Нет. А? А ткань в составе есть? Не подскажете? Да Ткань. может быть. Занавеска. Нет. Разделочная доска. Нет. Картина? Это мешочек? Вы опять слова, вы наводящие вопросы не задаете, вы пытаетесь назвать. Да. Окей. Это картина? Но опять же сказали, что слова не называем пока. Еще никто ничего не... Окей. Мы не вышли на уровень этого... Да. Класс пока не сформирован, класс объектов, да, то есть... Да. Цветов много или один цвет? А? Цветов много или один цвет? Много. Может быть, много. На потолке находится? Нет. Этим Из этого можно... накрывают на стол? Нет. Можно брать с собой в дорогу, на экскурсии, куда угодно. Да. Можно брать. Этим можно Сумка. играть? Сумка. Нет. Нет, не сумка. А играть с ним можно? Да нет, уже говорили. Это из разряда то, что помощник работает как помощник человеку? Он не работает. Это просто объект, да, то есть как бы некий. Он никем не работает. Мы часто этим Он в пользуемся? чем-то помогает? В чем-то помогает? Украшение. Это как украшение. Нет. Вещь нужная в дороге. Ну, кому-то нужно, кому-то нет. На солнце. На Кому солнце. нужно совсем другое в дороге, Ага. а кому-то это не надо. Кому-то не надо. У всех людей это есть. У всех людей есть такой предмет. Ну, Вот практически, это да. и- Я думаю, что все держали такой предмет в руках хоть раз. А может, даже много раз держали. Значит, это маленький предмет. Можно подержать в руках, это маленький Мы предмет. уже говорили, уже был вопрос, можно держать в руках? Говорили. Блин, ну диван мужик может поднять, например. Он же может диван держать. Ксения, не распыляйтесь как бы вопросом, Да. давайте конкретно. Этот предмет, Так, опять наехали друг на друга. этот предмет чаще используется зимой или летом? Но опять, видите, нет однозначности вопроса. Сотовый телефон. Нет. Это можно читать? Да. Книга. Книга. Ну вот, наконец-то. Это книга. Вот она.
Во, А я подумал, что это веер. поздравляю. У нас вот Владимир как бы вот наконец сосредоточился. И... Это моя жена угадала, если честно. Да? Ну, Молодец, вот, ваша жена, молодец, жена. Да, то есть молодцы. То есть, ну вот, Ольга, у вас как бы есть ключевое слово «книга», да, то есть как бы, вот для вашего вопроса, возможно, это важно. Но здесь что еще мы пытались моделировать? То есть мы не просто ж поиграли, а как бы мы моделировали взаимодействие, да, взаимодействие для решения какого-то вопроса. То есть мы обменивались чем? Энергиями, да, то есть обменивались какими-то образами, какими-то отношениями друг к другу. Вот, поэтому вот такие игры, в принципе, можно играть, например, с той же Биоянтрой, собирать компанию, и начинаем что? Налаживать некие отношения вот в некой группе через вот такие игры друг с другом. Да? То есть задали задачку, то есть мы видим, что мы с Благой так похоже поиграли, то есть мы модифицировать эти игры для разных отношений. Ну вот, мы что-то долго заигрались в эту игру, я думаю, быстрее мы как-то ее пройдем. Поэтому вторую попытку делать не будем. Вот. Давайте, какие вопросы у нас по Биоянтре? А можно вопрос, а что вот, ну, вот это взаимодействие, то есть оно, получается, как активирует задачу, то есть активирует решение, да, задачи вот одного из игроков, который задает, да, задачу? Не активирует, мы как бы через вот это взаимодействие пытались настроиться на ту структуру, которая соответствует вашей задаче. То есть книга. Нет, не книга, мы говорим, у вас есть задача. Вот опять же, как решают задачи с помощью светлиц, еще раз я поясню, да, то есть и этих структур. То есть есть задача. Этой задаче соответствует некая структура, то есть, но она не проявлена. Поэтому задача не решается. Значит, нам надо эту структуру проявить в неком действии. То есть, поэтому делается имитационная модель этого действия. Да, то есть сначала сформулируется эта имитационная модель как некая возможность проявить структуру. Дальше действие делается. Это третий пункт. Да, то есть мы проявляем эту структуру в неком действии. Ну а четвертое, это у нас обращаем внимание на знаки, потом мы начинаем наблюдать, как это вот эти знаки в нашей жизни начинают проявляться, да, то есть как подсказки какие-то. Мы выбираем какую-то знаковую систему. Системы знаковые могут быть разные, то есть мы уже тоже упоминали. Можно свою сформулировать, можно использовать чью-то систему, которая, ну вот, например, у меня хорошо работает знаковая система, связанная с номерами автомобилей. Но я когда пришел, как бы почему-то в течение нескольких лет возникали неслучайные номера автомобилей, которые попадались вот в эксплуатацию. То есть первый у нас был автомобиль, у него был номер симметричный 5115, потом появился автомобиль с номером 749, а потом, то есть 7 и потом 49, 7. А перед этим в номере телефона, поменяли номер телефона, и в нем в середине оказались вот эти цифры, 749. После этого появилась машина с цифрами 749. И в течение нескольких лет, как бы это был некий знак, что вот что-то хорошее происходит, мне попадались машинки с такими цифрами. Но не обязательно подряд 749, то есть лишь бы 7, 4 и 9 в какой-то комбинации участвовала. Потом появилась машина с номером 197. А 197 – это атомный вес золота. Как бы вот, не случайная тоже, да, то есть комбинация. А сейчас машина, которая у нас есть, это с номером 891. Да, то есть девятка посередине, а 8 и 1 это, опять же, получается 9 и 9. То есть фактически это девятка в кубе. Ну, то есть, как бы вот от семерки в кубе мы перешли к девятке в кубе. И сейчас вот как бы формируем структуру, которая снова как раз является матрицей 9 на 9. Вот как бы с ней работаем, с этой матрицей. То есть они фактически это знаковая система, которая отображается, да, то есть вот в тех или иных методах. То есть можно совершенно другую какую-то знаковую систему придумать, допустим, какие-то слова. Вот у Макса Фрая, такая есть писательница с таким псевдонимом. У нее, например, есть такой сборник «Сказки старого Вильнюса». И она там всякие истории очень описывает, мистические, которые в этом Вильнюсе, ну, такие фантастика, но такая очень своеобразная. И там один из рассказов связан с тем, что люди
чтобы понять, ответить себе на вопрос, они должны выйти на такую улицу Святой Анны и послушать, что там говорят люди. И обязательно вам ответят на этот вопрос. Вы просто услышите ответ на свой вопрос. Вот. Оказалось, что этой улицы нет, как в Вильнюсе, Святой Анны, но есть церковь Святой Анны, на которой находится там на какой-то другой улице. Вот. Тем не менее, обратить внимание, допустим, включить телевизор, что первое там скажут, например, вот, это может быть это тоже ответ на ваш вопрос. То есть самые разные могут быть знаки, которые мы наблюдаем при тех или иных сторонах нашей жизни. То есть весь мир, он фактически является зеркалом нас самих. Поэтому, когда мы говорим о биоянтре, о паразитических отношениях, значит, не надо забывать, что если мы вступаем в какие-то отношения, не выглядят как некие паразитические, это, возможно, отражение каких-то наших собственных характеристик. Надо в себе разобраться, что-то поменять в себе. Вот. Поэтому давайте вот сейчас попробуем что-нибудь в себе поменять. Еще в завершение к нашей вот работе. Ну, как мы это, у нас практика вот этих вот погружений, медитации погружений, да, то есть в некие образы, мы ее сейчас попробуем с вами поделать. В какой светлице можно найти тему бизнеса, которая бы тебе захватила полностью и интересовала? Ну, видите, у каждого свои темы. Меня вот захватила тема вот светлиц уже сколько лет, я ее занимаюсь, и она меня не отпускает. Хотя до этого я менял профессии и образы очень часто, каждые там 4-5 лет. Тема, вообще-то говоря, вот этих вот необычных структурных взаимодействий, с которыми мне пришлось когда-то столкнуться. Поэтому надо поискать, куда душа лежит, и там уже можно будет, опять же, настроиться на эту тему и почувствовать, куда влечет. И наверняка появится тяга вот куда-то, да, то есть она существует, только мы часто ее не замечаем. Если мы ее начинаем замечать, что нас куда-то ведет, вот это вот и есть та путеводная звезда, которой следует идти. Но опять же послушать, опять же, моя ли это звезда, или это кто-то мне вот тут наговорил прекрасных и красивых слов, и я тут увлекся ими, и теперь мне кажется, что это теперь мое. А потом, через некоторое время, когда я дойду до конца, то оказывается, что... Ну, я вот когда диссертацию делал в свое время, да, то есть это у меня, вот, ну, надо сделать диссертацию, вот, аспирантура, там, туда-сюда, и как бы был четкий путь вот вперед, известно, да, потом докторантура и так далее. Вот. Ну, и кандидатскую когда защитил, потом такая опустошенность, а что делать дальше? Ну, дальше как бы все равно понятно, надо начинать делать докторскую. Начал там работать в этом направлении, потом решил поступить в докторантуру. И вот когда я сидел в Москве на кафедре, мне сказали, что вы сделайте доклад сначала по теме по вашей, а потом мы будем смотреть, примем вас мы в докторантуру или нет. Я сижу, жду, и смотрю, наблюдаю, как там жизнь кафедры идет туда-сюда, и у меня такое ощущение, думаю, что-то мне так не хочется туда. Такое состояние, как бы, что вот лучше бы они меня не приняли. А они взяли и приняли. И еще целый год там в этой докторантуре провел, пока наконец не стало понятно, что, в общем-то, мне туда не надо. Поэтому надо вот смотреть за собственными состояниями и отслеживать их. Вот светлицы, кстати, они помогают вот эти состояния открывать. Поэтому, когда вы настраиваетесь, они помогают что? Убирать вот какие-то структурные искажения, которые мешают нам вот это вот внутреннее «я», его запускать. Поэтому давайте мы сейчас проведем небольшое погружение в самих себя. Делать это будем мы вот каким образом. Мы будем это делать руками, с помощью рук. Значит, у нас есть руки, да, то есть это что? Это у нас световые кисточки. Вот у нас из рук идут свет, мы уже работали с этим светом, мы его зачищаем, восстанавливаем, да, то есть как бы. Но работать мы будем со светом самими собой, не с кем-то там другими, а мы будем себя, представлять себя, и руками будем вот взаимодействовать с тем уровнем реальности, который я буду озвучивать. Понятно, да? Есть вопросы по практике? То есть, опять же, мы настраиваемся на биоянтру. На биоянтру как систему
неких связей структурных, которые помогают нам наладить, опять же, что? Некие отношения внутри себя. То есть, если у нас появляются какие-то паразитические отношения с кем-то, с чем-то или вот с кем-то там внутри себя, то это где-то вот у нас что-то там не совсем в порядке. Поэтому давайте вот по разным уровням иерархическим у себя пройдем и попробуем своим собственным светом, ну, убрать вот эти искажения, которые у нас есть. Поэтому мы будем работать. Вот у нас есть, видите, там есть квадратик, в котором мы находимся. Вот вы себя видите, да, то есть, если кто не видит, все равно там написано, кто вот там за этим квадратиком сидит. Поэтому вы направляете свой свет вот прямо туда. Фактически пытаетесь ощутить, как этот свет к вам опять же возвращается. Давайте попробуем сейчас. Вот, значит, как бы, вот мы кисточки, вот эти световые кисточки, мы сейчас этот свет направляем к себе, да, то есть и пытаемся себя этим светом погладить. Вот по лицу, например, ведем, да, то есть трогаем свое собственное лицо и пытаемся его ощутить, где у нас вот этот свет. То есть не так, как бы вот напрямую, да, то есть, а вот через монитор. Почему нам это интересно? Почему? Потому что мы там себя видим как в зеркале. Зазеркалье такое. И мы вот себя трогаем там, да, то есть, и как бы вот не только на лицо, мы можем дальше пойти, потрогать себя, свою грудь, ощутить, как вот там мы. Вот. И теперь пойдем дальше. Давайте попробуем ощутить вот это свое световое тело. То есть мы не трогаем ни себя, не свое тело, да, вот как бы свое световое тело. И начинаем его прочищать своим собственным светом. И наблюдаем, где-то, если есть какие-то шероховатости, замутненность, туда направляем побольше света. И ощущаем вот этот еще поток структурный, связанный с биоянтрой. Она помогает нам это убирать, вот эту нашу замутненность нашего светового тела. А теперь переходим на уровень клеток. Мы же состоим из маленьких частичек, клеточек. И теперь взаимодействуем с клеточками нашими. Мы проходим по клеточкам, ласкаем их, каждую клеточку своим светом. Какие хорошие клеточки мои. Как я вас люблю. Простите, что иногда я что-то вот неправильно делаю с самим собой. Благодарю вас за то, что вы делаете такую большую работу каждый день, непрерывно. Даже когда я сплю. В каждой клеточке у нас есть наш кусочек наследственной ДНК. Дезоксирибонуклеиновая кислота. И там мы записаны
как наша антенна, которая связывает нас с этим миром. В каждой клеточке есть такая штучка. И мы ее начинаем ласкать, нашу молекулу наследственную, убирая какие-то искажения там в этой молекуле, чтобы она принимала чистый сигнал от Творца. Если выстраивает наша клеточка, чтобы эти клеточки были тоже чистые. У нас еще много всяких молекул там в этой клеточке есть. Молекулы воды, их там очень много. Мы их тоже ласкаем, эти молекулы, говорим, радуемся, какие они замечательные, красивые. И какие замечательные связи между ними образуются, какие ровненькие, гладенькие. Какие чудесные молекулы в нашем теле. Они разные по размерам. Но из чего состоят эти молекулы? Ну, они, оказывается, состоят из таких маленьких-маленьких шариков, атомов. Какие же тоже маленькие замечательные шарики у нас есть атомы. Переходим на атомный уровень, начинаем взаимодействовать с атомными частичками. Они тоже разные, есть побольше, есть поменьше. Самые маленькие атомы водорода. Это родовая система, из которой состоит наша вода. И не только вода, их много и в молекуле ДНК, этих атомов водорода. Ласкаем наши атомы водорода, все такие они замечательные становятся. И они связаны, посмотрите, как они связаны с другими атомами. А с чем это связано, атом водорода? О, с атомом кислорода. Это другая родовая система. Система огня. В кислороде все горит. Кислород. Основа нашей жизни. А с чем еще кислород там связан? С углеродом. Еще одна родовая система. Взаимодействуем с этой системой, зачищаем ее, эту родовую систему углерода. Это Земля. Стихия Земли. Углерод. Ну и четвертый, самый главный элемент в нашей системе – это азот. Аз есть. Первый. Он хоть и не самый первый в таблице Менделеева, но это воздух. Это основа нашего воздуха. В основном атмосфера состоит из него. И аминокислоты – это кислоты, которые сформированы азотом. Вот стихия. Мы одновременно и с атомами взаимодействуем, и со стихиями. Зачищаем взаимодействие нашей со стихиями. Стихии становятся нашими стихиями. Мы сами стихии. Поэтому стихии из нас будут так и лить. Из чего же состоят эти атомы? А там есть ядрышки маленькие, в которых есть протоны, нейтроны, электроны тоже там есть. Совсем маленькие частички. Давайте все протоны, нейтроны, электроны зачистим. А ведь мы все состоим из одних и тех же элементов. Смотрите, мы же, оказывается, через эти элементы все связаны. Если это проявление какой-то одной структуры, вот что нас объединяет.
протоны, нейтроны и электроны. И они тоже становятся чистыми, ясными и светящимися. Это такой свет, который не радиоактивный, но он отстраивает нас всех. А из чего же состоят эти электроны, протоны, нейтроны? Они состоят из кварков. А кварки — это такие частички, у которых тоже есть разные характеристики. Это вот самая мельчайшая часть нашего мира. Кварки тоже мы зачищаем светом. Своим собственным светом все кварки становятся чистыми. Все они становятся влюбленными. Потому что у них разные характеристики могут быть. И пусть они будут все влюбленные. Потому что кварки, чем дальше они отходят друг от друга, тем сильнее сила притяжения. Поэтому мы тоже, чем дальше будем друг от друга отходить, тем самым мы сильнее будем друг к другу тянуться. Если мы будем влюбленными кварками. Вот, кварки мы зачистили. А из чего же все это состоит дальше? А дальше это уже структуры, которые уже не в нашей реальности находятся. Но они формируют нам и кварки, и электроны, протоны, молекулы. Поэтому вычищаем структуры, которые у нас проявлены. Широко вокруг, во все стороны нашей реальности. Потому что именно они формируют и пространство, и время, и материю, и создают условия для материализации. И проявляет в нас все то хорошее, что у нас есть. А то, что не нужно, от нас уходит. Потому что на этом уровне никто никому не мешает. А все могут только взаимодействовать. И кто же все это создал? Ну, создал это все Творец. Поэтому вот те связи наши с Творцом, мы их тоже вычищаем. Чтобы наша связь с Творцом была чистая, прозрачная, ясная, яркая и удивительная. И чтобы мы эту связь ощущали всегда. Связь себя с Творцом. И могли творить точно так же. Почистили свои связи на разных уровнях. Да, то есть как бы мы через структуру биоянтры попробовали вот загрузиться вот в эти разные уровни реальности, в которые мы все представлены. То есть это как разные масштабы. Масштабы, в которых мы все одновременно существуем. Мы же существуем не только вот в рамках нашего тела, мы одновременно проявлены на всех масштабах реальности. То есть у нас еще через нас проходит такая масштабная ось. Ну, сейчас мы пошли в микромир. Почему мы туда пошли? Ну, потому что нам это напомнила Наташа Зайцева, когда написала нам описание по биоянтре. Ее видение структуры биоянтры, в котором было написано так: свет генерируем этим процессом очищает среду. Частота в этой полости, как после разряда молнии электрического тока. Пахнет электричеством, вижу проводник, вокруг которого создается напряжение, которое держит частицы вещества в форме кристаллической решетки в постоянной вибрации. Состояние постоянной вибрации. Эта вибрация в пространстве полости создает импульсы определенной частоты.
Это горнило света, холодное плазменное горение, ионизированный газ. Процесс оказывает влияние на структуру вещества, изменяет его кристаллическую решетку, изменяет первичное строение вещества, начиная с элементарных частиц, влияет на дальнейшее формирование из них необходимых вещественных элементов для строения атомов, клеток, рождает свет. И вот этот свет, который порождается при этом, мы использовали для того, чтобы на этом взаимодействии себя немножко привести в соответствие, да, там, с тем, чтобы вот то, что у нас есть, оно наладило эти отношения, вывело их на новый уровень, и мы могли бы эти отношения потом проявлять в нашей жизни. И более внимательно к ней относиться и находить точки соприкосновения, а не точки отстранения от чего-то. Что внутри находится светлиц? Внутри светлиц находятся структуры. То есть они представлены в виде каких-то вот картинок. Вот, например, вот так. Вот так выглядит релакс, например. Да? То есть просто вот какие-то картинки. То есть мы научились структуру совмещать с разными картинками, фотографиями. И вот поэтому вот внутрь светлиц, которые сделаны в виде карточек, повязок и так далее, в виде материальных объектов, там стационарные структуры, которые со временем не изменяют свои характеристики. Но есть еще возможность транслировать эти структуры через файлы. Ну, например, да, вот мы делали недавно эксперимент с трансляцией структур через вышивку. Вот Наташа Зайцева, она провела такой эксперимент. Наташа, под рукой нет вышивки там этой? Покажите народу. Вот, смотрите, вот такая вышивка была, вот с таким вот единорогом сделана, да, то есть это машинный файл был сформирован при этом, да, то есть который закладывается в вышивальную машину. К этому вышивальному файлу, который вот в этой машине была прикреплена структура, эта структура была потом вышита вернее, сначала она была на самом деле вышита, а потом прикрепили. После этого оказалось, что эта структура транслируется вот от этой вышивки. То есть Наташа их хорошо чувствует, и она там потом рассказывала, что при этом происходит. То есть то же самое мы эксперимент сделали с 3D принтером. Где у нас тут Андрей? Покажется, да. Вот. Привет, Андрей. Вот. У вас там под рукой нету лабиринта, который мы выпечатали, да? То есть вот такая вот штучка. Видно, да? Видите, там лабиринт изображен. Это просто пластмассовая пластинка, на которой вот нарисован лабиринт. Лабиринты — это такая не совсем простая штука всегда, с одной стороны. Но с другой стороны, вот в этот 3D принтер тоже закладывается файл, который печатает эти изделия. К этому 3D файлу мы прикрепили структуру, да, то есть и при печати этого изделия эта структура перенеслась на этот вот лабиринт. Поэтому, в принципе, можно структуру прикрепить к любому изделию, которое печатается на 3D принтере. 3D принтеров сейчас множество всяких самых разных вариантов, поэтому мы можем напечатать любой объект со структурой светлиц, с какой хотите, да, то есть если вы хотите это сделать, присылайте свои файлы для печати, и мы свяжем эти файлы со структурами, и вы сможете напечатать вот таких вот разных каких-нибудь изделий, статуэток там или еще чего-то. В принципе, сейчас вот даже, говорят, сделали 3D принтеры для того, чтобы дома печатать, большие. То есть такой принтер, который как бы может напечатать целый дом. Но я видел маленький принтер, который цементом печатает, то есть посыпается дорожка из цемента, потом поливается водой, опять посыпается. То есть также можно структуру переносить на такие объекты. Поэтому технологии развиваются. Если есть интерес, ну давайте вот развивать такие технологии. Что, хорошее направление в бизнесе — создавать объекты со светличными структурами. Причем не обязательно рассказывать, что там есть светличная структура, просто говорить, что вот есть такие объекты. Теплицы, например. Да, вот мы тут с Сашей Вежелем прорабатывали вопрос присоединения структур к теплицам. Да? То есть если структуру наложить на теплицу, ну как вот структура комфорт, да? То есть она
начинает транслироваться на те растения, которые там растут. Да, поэтому растения будут расти лучше. Вот у нас Евгений Авдеев проводил множество всяких экспериментов со светличными структурами и растениями. И оказалось, что светличные структуры очень хорошо влияют на растения. Вот Ксения у нас тут тоже недавно попробовала, и у нее хороший результат получился. Она там на помидорах пробовала себя. То есть она взяла вот те структуры, которые мы в виде файлов передавали с нашего Bioness сайта, она его скачала, потом подложила вот под одну грядку со своими помидорами, под другую не клала. И видно была разница, что схожесть выше и более такие растения сильные и крепкие на вот тех помидорах, которые взаимодействовали со структурами. Поэтому приложений масса. Я думаю, что вот если кому интересно найти что-то свое в этом бизнесе, тем более вот одно из вариантов приложения — это вот трансляция структур через интернет. Да, то есть через интернет, когда мы транслируем структуры, с ними человек взаимодействует, это дает возможность что сделать? Уменьшить влияние энтропии. Потому что когда мы взаимодействуем через интернет, мы что, обмениваемся информацией. На этот обмен информационный накладываются различные помехи, да, которые хаосность создает, увеличивает энтропию, и поэтому не вся информация доходит. Когда мы со структурами начинаем это делать, то тогда мы уменьшаем энтропию, внимательность повышается, харизма того, кто выступает, повышается, и тем самым создается более тесные возможности взаимодействия на уровне вот этих вот отношений интернет. Ну, воду структурировать, ну, неважно, то есть можно через структурирование воды перенос сделать, можно было бы просто подложить под в том и другом случае эффект налицо. Тот, кто хочет попробовать, пожалуйста. Вот Андрей Кабанков попробовал на своем аквариуме, тоже убедился, что аквариум вычищается, прозрачность возрастает. То есть то же самое происходит с человеком, который пользуется светличными структурами. Прозрачность его собственного аквариума, то есть его жидкого кристалла, становится выше, световые связи налаживаются, и это дает возможность лучше воспринимать информацию. Да? То есть это дает возможность более эффективно вписываться в мир, повышает адаптационный потенциал. То, о чем мы говорили, возможность соединения различных структур повышается. Да? То есть это дает возможность творчески проявлять себя, рождать что-то новое, что, в общем-то, нам и надо, завещано, как говорится, Творцом, быть по образу и подобию. Да? То есть тоже творить. Какие есть вопросы? А можно вопрос такой по биоянтре? Например, если есть задача, и не понимаешь, по какой причине, ну, не можешь ты там камень сдвинуть вперед, да, например, ну, допустим, задача — это камень, и я так это все время, и вот я не могу, допустим, преодолеть вот какую-то ситуацию, ну, вот никак не получается уже и так, может ли быть такая ситуация, что какая-то паразитная сущность мне мешает? Вот это? Ну, может, это как черта характера, ну, например, лень какая-нибудь, да, вот лень же это тоже что-то нехорошее. Вот. Может ли биоянтра, ну, вот, помочь вот такие вот какие-то вот... Убрать что-то лишнее. Ну, убрать, да, вот как черту характера. Вот. Не, ну, она помогает, ну, конечно, помогает. Никто не спорит. Но здесь же еще работа с собой должна быть. То есть это нельзя сказать, что вы биоянтру взяли и все, и теперь у вас все поменяется однозначно. То есть в любом случае мы должны что-то поменять в себе, а это не только создание определенных условий. Это еще некие действия, которые мы предпринимаем для того, чтобы переосмыслить ту или иную ситуацию и с ней поработать. Ну да, вот она поможет осмыслить. Или это лучше к Бионету задавать вопрос? Нет, ну и Бионету можно задать вопрос. Всем структурам можно эти вопросы задавать. Просто Бионетра, она немножко как бы специфическая структура, связанная с тем, что иногда нам надо от чего-то, с чем-то разъединиться, да, прежде чем начать что-то делать. Да, то есть то, что мешает. Ну, как вот, если у вас есть, допустим, комната, забитая мебелью, чтобы туда что-то поставить новое, да, то есть надо старую мебель вынести.
То же самое, как бы вот эта биоентра как бы для этого и предназначена. Убрать что-то, что мешает, всем, чтобы можно было новенькое туда добавить. То есть не обязательно даже ну, глубоко копать в плане, что обычно я как, вот что-то не получается, я начинаю хожу, думаю, там, задаю запросы, там, ну, блин, ну вот что же мне, Ну, вот какая замечательно. вот, что не получается, а тут можно не копать, она просто вот поможет убрать, и я, может, потом почувствую и пойму, так? Ну, может и так быть. Но, говорю, если копать, это будет более эффективно. Ага, быстрее процесс пойдет, да? Все, спасибо. Конечно, действовать надо, да, то есть размышлять и так далее. То есть может спонтанно вдруг раз и родилось, да, то есть, но процесс надо запускать, чтобы эта спонтанность произошла. Значит, со светлицами главное делать шаги к цели, слушать себя и знаки. Самое главное – действовать, потому что мы, если не действуем, то трудно ожидать, что что-то будет происходить. Да, то есть, но действия, я говорю, могут быть разные. Могут быть имитационные действия, когда мы не знаем, что делать, тогда нам надо хотя бы модель сделать, смоделировать это. То есть, поэтому мы разбираем разные модели на наших вот вебинарах для того, чтобы можно было понять, как можно имитационные модели формировать, как ими пользоваться. Тогда, да, тогда вот мы делаем некое условное действие, подтягивая нужную структуру. Но если есть понимание, что надо делать, ну, надо брать и делать. Пробовать, во всяком случае. Если не получается, ну, тогда пробовать что-то еще. Сергей Дмитриевич, а может такой теоретический вопрос, а почему на некоторых структурах у вас без номера, а на некоторых, вот биоянтра, благо, что на них есть номера на светлицах? Хотелось бы узнать, не знаю. То есть, вот как бы взять, например, светлицу супер, на ней нету номера, а, например, на светлице благо или на биоянтре номера есть на самих светлицах. Ну, это как-то сложилось так исторически, то есть в свое время просто, когда запускали этот бизнес, предполагалось, что это будут вот, мы будем вести учет по тому, кто у кого какие вот изделия, да, то есть потом у нас саму биоянтру, это вообще был заказ от одного человека, который попробовал на себе. Он говорит, а давайте вот антипаразитарную сделаем. Говорю, ну давайте. Попробовали, сделали, получилось. Провели исследование, работу. Он говорит, ну я буду этим заниматься, продвигать это дело. Да, то есть, и, в общем-то, вроде бы хотел этим сначала, но потом что-то у него там не сложилось. Вот, и это по его настоянию мы ввели вот эту систему нумерации. Но она, в общем-то говоря, пока никак не участвует ни в какой деятельности, эти номера. Поэтому вот, ну, пока так, а там видно будет. Я тут некоторые благи вот сейчас вот для зарубежных товарищей и благи не делаю с номерами. Поэтому тут особого такого смысла нет в номерах. Еще какие вопросы? Так, номер на СБ стерся, на ключ на неадаптированный остался. Нет, чтобы неактивированные имеете в виду. То есть, если активировать вы хотите ключ, то на самом деле там даже не важно, что в карте там номера нету или вот стерся и так далее. Вы присылаете нам номер ключа, и мы его активируем дистанционно, и все. И вы его потом складываете с благой, держите их определенное время, там несколько часов, и все, дальше с ключом можно уже работать как отдельно. То есть не обязательно его носить с собой. Можно там и также воду структурировать, под цветы класть или подарить кому-нибудь из родственников, чтобы у него тоже налаживали систему благ. Вот, поэтому присылайте мне по WhatsApp номер ключа, и мы его вам активируем. Значит, если кто-то не понимает, как эти можно в бизнесе использовать в нашей структуре, пишите, мы придумаем, как в вашем бизнесе можно использовать светличные структуры, чтобы этот бизнес стал более эффективным и более масштабным. Ну, тогда давайте на сегодня закругляться. Так, ну что ж, большое спасибо.